Місто Дніпро, церковь Благодать. Мене зовут Костянтин. Мы це церковь, і мы разом сбраемся чтобы почитать Библию вместе так лучше вместе лучше. Короткие 10 минут, там плюс-минус, и я приглашаю всех. Я вижу, вот, добавилось еще 10 человек на нашем канале YouTube. Подпишитесь, если вы не подписаны. Поставьте, пожалуйста, лайк, напишите комментарий. Вашу молитвенную нужду обязательно за вас. Помолимся. Итак. Зима 19 февраля я выходил на улицу, там, как говорят, управиться, управиться. Мы в детстве ездили к дедушке в Улейполе. И он вставал очень рано и говорил, О", там походил по хозяйству, говорит, я, я управываю Что-то казалось, это типа он в туалет сходил. Нет, это он ухаживал. Там у нас была корова, там у нас были внутри, овечки, там разное. Вот хозяйство было. И он с самого утра ходил все это хозяйство свое обходил. Я тоже вышел погулять с собакой, накормить и погулять немного с собакой, она тоже нуждается в нашей заботе, помощи. Знаете, что я заметил? Я вот ей холодно, минус 19 на нашем радость. насыпал ей вкусной еды, пахнет, аж саму хочется съесть, да, на самом деле. Она такая стоит на меня, смотрит и не ест, ждет, пока я ее не поглажу, ждет, пока я там ей мячик не покидаю. Видите, даже собака ни одним хлебом, ни одной вкусной едой, ей надо общение. И человек создан Богом для общения с Ним. Вот то, что мы здесь делаем. И для общения со своими, с верующими людьми. Вот я приветствую Сергея Стрижного, Олега Волошина, Лену Демиденко. Они вас всех. Дима Спасенко присоединяется к нам. Григорий Воловей, как всегда, хеллоу. Геннадий Пилиба, доброго мирного ранку, шановна церква, Елена, Елена Васильевна Гемидова, Сергей Кармазин, Сергей Иванович, Шалом Україна и церковь, Таня Крутенко, доброго ранку, народ Божий, Андрей Игоревич, всем шалом, Евгений Николенко, семья, Сергей Калинин, Виктор Дзюнич, Кривой Рог, семья, Андрей Нелюбов, Александр Бабилюк, Андрей Косолапов, Марина Медведева. Доброе морозное утро. Валя Калинина. Ну, доброе утро. Валя Валентина пишет такие э, очень хорошие послания. Перечитывайте, делитесь друг с другом. Доброе утро, народ Божий. Павел Стефанов, Барский, Виктор, Андрей, Чумак, церковь просит нас поддержать, если у вас есть желания и возможности. Так, слово приветствую. Слава Христов, Алина Крымова э, из Крыма, Клименко Александр. Привет, друзьям, у нас минус 20. Ну, у нас тоже хорошо. Олег Димиденко и Германия с нами. Шалом, Украина. Марк Дикий и Владимир, как всегда, у нас самый 4... Он у нас рекордсмен. В 4.44 40... он уже присоединялся к эфиру, написал нам всем. Доброго ранку, церковь, Боже. Починаем мы новый день с Его благословения, с благословения встреч. Не с ленты новостей, не с пропаганды или всякого всего, что может нас отвлечь и развлечь, а с познания Слова Божьего. Исследуем Писание, обнаруживаем там благую весть о Христе, видим, как это в нашей жизни совершается. Экспозиция, надо увидеть экспозицию. Вот мы сегодня читаем Деяния апостолов 17 и 18, две главы. Читайте последовательно, постепенно и с постоянством. И также книга Иова, продолжаем читать, 11 и 12. И вот те события, которые происходили тогда, мы должны увидеть, что это и с нами происходит. Здесь встреча с благовестниками. Апостол Павел совершает свое второе миссионерское путешествие. Через, идут они через Грецию, в Грецию пришли. Амфиополь, а, а, Аполлонию и пришли в Фессалонику, город Фессалоника, Салоники сегодня город называется, где была иудейская синагога, где собирались верующие, те, которые ожидали мессию, должны были ожидать. В синагоге молятся и ожидают мессию, пришествие. но он пришел. И вот Павел по своему обыкновению вошел к ним в три субботы и говорил с ними из Писаний. Я опять говорю, не из ленты новостей, не листать ТикТок, не... а вот из Писаний, братья и сестры, мы люди книги, мы люди, которые вникают в Писание, исследуют их. И вот по Писанию, открывая и доказывая им, что Христу надлежало пострадать и воскреснуть из мертвых, и что сей Христос есть Иисус, которого я проповедую вам. Содержание проповеди, смерть и воскресение Иисуса Христа. Как сегодня редко это услышишь. Сегодня о воскресении Христа ну, редко говорят, потому что ну, как бы есть более там, земные, более насущные дела. Но смерть все уничтожит. И знаете, иногда, вот доходишь до людям свидетельствуешь, когда доходишь до воскресения мертвых, на тебя смотрят, как ты думаешь: ну да, ну, это бабушкам только надо. Только бабушкам надо воскресение мертвых, только дедушкам, тем, кто уже старенький, вот как мне, там, уже, с бородкой такой дедушка. Вот ему надо, скоро же домой, ну, скоро умирает, вот тогда, да, тогда надо им какую-то надежду такую сказочную давать на воскресение. Воскресение из мертвых, это истина, потому что и мы в Адаме все были мертвые. Но Иисус Христос, второй Адам, Он нас воскресил, оживил и сегодня даровал нам Святого Духа, который дает нам разумение этого слова. И, но обязательно есть люди, которые этому не верят, завидуют. И вот из зависти начались гнения опять. Нашлись, но не уверовавшие иудеи, возревновав в пятый стих, взял с площади некоторых негодных людей, всегда найдутся негодные люди. Собрались в толпу толпой, возмущали город, приступили к дому Иосона, домогались вывести их к народу, то есть начались гнения. Они пошли по повелению Божьему в другой город, в другие города. Они пошли в Верию, а, здесь Павел и Сила, команда, два человека И в субботу мы выйдем на кемп благовестия По двое Господь будет нас посылать Тоже там будут люди И встречи, и мы им будем возвещать о смерти и воскресении Христа О том, что только это может изменить Только это может изменить Вот мне сегодня жалуются там Люди спрашивают, а что делать? Пугаются из-за непредсказуемости Трампа Из-за того, что в Украину все бросили И теперь у нас все пропало, все пропало знаете, для меня, вот как для э, человека, читающего Библию, э, все пропало. Это когда человек умер без покаяния, умер, не обратившись к Богу о спасении. Вот это для вот это беда, вот это плохо, вот это все пропало. А то, что Трамп непредсказуемый, Но ну, он и в прошлый раз пришел, поехал в Северную Корею, что-то он там с ним тоже обнимался и э, что-то там разговаривали, они что-то там настраивали, и все, и, и ничего, дал после этого нам Дживелины. Так что давайте мы не будем паниковать, а будем смотреть вот сюда. Смерть, воскресение Христа, центр проповеди для нас и сила для укрепления нас во всякой беде. Даже вот в Украине война, тяжело, да, страдают люди, воюют наши братья и друзья, и поэтому мы молимся за них, да. Но мы знаем и причину всего происходящего. Человек отошел от Бога и находится вот в таком э, состоянии. Он непредсказуемый. Вчера мир, завтра война. И так это, это, это всю жизнь так продолжается. Поэтому нас это не должно вводить знаете, в сильные переживания, страхи. И мы потом болеем. Невроза называется. По ночам приходит всякая штука. Так вот, мы читаем Евангелие. Здесь вот Павел проповедовал. И здесь проповедь в Афинах. Знаменитая проповедь в Афинах. О воскр... Опять же, о воскресении мертвых. И вот когда дошло до воскресения мертвых. Кстати говоря, греки. И греческие философы, точнее Аристотель, Платон, э, Сократ, они оказали сильное влияние и на наш мир, и на нашу культуру, и на образование, и на да, да, они являются там э, такими представителями э, э, очень важной части культуры греки. Но вот в чем разница? Они не принимают воскресение Христа. Посмеялись над Павла, когда Павел услышал о воскресении мертвых. Одни насмехались, а другие говорили, о, об этом послушаем в другое время. Это когда? Когда на кладбище понесут, то уже поздно. Надо слушать здесь и сейчас. Но Павел вышел из среды, и некоторые же мужи, пристав к нему, уверовали. Между ними был Дионисий, Арепагид и женщина именем Дамарь, и другие с ними. Были те, кто не хотели слушать, насмехались были те, которые... И сегодня так будет. И в субботу мы пойдем благовествовать. Будет точно такая ситуация. Мы скажем о воскресенье. Да, это такое. Это сейчас не надо. Сейчас надо, чтобы война закончилась. Сейчас надо, чтобы экономика поправилась. Сейчас надо. Там еще много разных вещей надо. А надо человеку только благовестие о воскресенье мертвых, которое преображает их. все. И вот дальше они приходят в Коринф, встречают Акилу и Прескилу по одинаковости ремесла. Апостол... Кроме того, что он великий апостол, и те, кто сегодня называют себя апостолами, не такие. Он просто шел палатки, и вот присоединились к нему люди, Акила, Прескила, и вместе стали проповедовать Евангелие. Он пошел в Иерусалим, они, они остались в Ефесе, и тут еще одна замечательная встреча в конце. Они встретили Аполоса, вот написано в 4 стихе, некто иудей имени Аполос, родом из Александрии, муж красноречивый и следующий в Писаниях, пришел в Ефес, и проповедовал, но проповедовал только крещение Иоаннова. Он проповедовал о пришествии Мессии, о скором пришествии. Приблизилось Царство Божье. А вот Акила и Прискила, смотрите, он начал смело говорить в синагоге. Услышав его, Акила и Прискила приняли его и точнее объяснили ему путь Господен. Друзья, мы должны учиться друг у друга точнее, вот мы можем хорошо знать путь Господень, но есть люди, которые могут уточнить нам. И поэтому мы присоединяемся к таким эфирам и слушаем такое слово. Всегда должны быть способны учиться, слушать, советоваться, внимать. И Господь через это э, с нами разговаривает. Да, так и происходит. И книга Иова, страдания Иова. Читайте, пожалуйста. Здесь э, Ха -ха -ха -ха. Друзья, значит, в предыдущей главе Иов жалуется, что зачем Бог меня мучает, а друзья говорят, ну это из-за греха, тебе надо покаяться и ты и все вернется назад и ты станешь опять великим, и богатым, и счастливым. А Иов в 12 главе все так не работает. Если бы так все просто работало, то уже был бы, знаете, там все уже покаялся и все. Он говорит, Бог настолько велик что мы не можем, мы не можем увидеть его путей. Вот, 16 стих. «У него могущество и премудрость, пред ним заблуждающийся и вводящие в заблуждение». Мы люди, кто такой человек? Написано, с вами умрет мудрость, вы же там самые умные. И знаете, как, чем, чем здесь, в чем я вижу момент, что они здоровые, а он больной. А здоровые, они никогда не могут понять, человек, который больной, которому больно, который страдает. Вот Ио находится ближе к Богу из-за страданий. Они тоже правильно говорят о Боге. Но в конце будет сказано, но ну, не так, как, говорили о Боге, как говорил о Боге Ио, который выстрадал и познал Бога. Написано, раньше слышал, теперь вижу. Давайте друг за друга помолимся, чтобы то, что мы знаем просто в голове у нас, не надмевало нас над другими людьми, как эти друзья. А чтобы привел Он нас в смирение, что мы точно такие, и, и, и живя на этой земле с нами тоже может случиться животное. Но благая весь Христос воскрес. Я знаю, что мой Искупитель жив. Это слова Его. Давайте с такими словами помолимся. Отец Небесный, мы просим Тебя за Украину, чтобы война закончилась. Во имя Иисуса Христа просим за церковь, чтобы мы исполнили Святого Духа и совершали дело благовестия. Дай нам встречи с людьми которых ты приготовил к спасению, как мы читаем об этом в Деяниях апостолов, и делать, Господь, людям добро, добро во благо, а открывая им истину о тебе, о том, что ты умер за наши грехи и воскрес для нашего оправдания, и даешь всякому человеку силу, которая приходит к тебе. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога, Отца и общение Святого Духа, да пребудет со всеми нами. Аминь. Будьте благословлены. Сегодня у нас богослужение в малом зале. Приходите. Все ждем. С нетерпением ждем. Добро пожаловать!